Наконец-то! Думал, он никогда не уйдет. Матушка? Здравствуй, детка. Разве я... Как ты нашла меня? О, очень просто, дорогая. Я сразу почувствовала запах обмана и предательства и взяла след. Матушка... Мы идем домой, Рапунцель. Сейчас же. Ты не понимаешь. Тут было столько удивительных приключений. Я столько нового узнала. И у меня друг появился. Да, вор и разбойник. Я так горжусь. Идем, Рапунцель. Матушка, остановись. Кажется, я ему нравлюсь. Нравишься, Рапунцель? Что за бредни? Но, мама, вот я... чего всегда боялась я. Милая, но он же негодяй последний. О, бедное мое наивное дитя. Ну, чем его могла очаровать ты? Глупостью? Всего за пару дней? Не будь упрямой. Идем с мамой. Мама! Не пойду! Что? А, тогда все ясно. Рапунцель умней. Она сбежать намерена, знает, детка, толк в любви. Рапунцель умней. Что ж, раз ты уверена, кое-что ему верни. Откуда у тебя? Вот что его держит. Я ведь это вижу. Ты отдай и посмотри. Так и сделаю. Не сомневайся, он уйдет, ты слышишь. Я хочу тебя спасти. Но Рапунцель всех умней. Он так совершенство. Ты пойди, его проверь. Мама, стой! Ведь обманет Бог.